Начинай. Здравствуйте, меня зовут Саша. Это телеканал ТВ Монстрханс. Это серия Монстрханс первая. Франкенштейн. Ла-ла-ла-ла-ла. Что такое хороший день? О, пляж. Ой. Так, сама, откуда вот ты? Я просто здесь находится. Хочу покупать. Ну ладно, иди со мной. Это ладно. Ау. Что такое? Вот ты как? А чего вы на мое место сели? Это непонятно как-то. Чего вы сели на мое место? Ну, а здесь пусто было. Нет, зачем вы мои стулья заняли мои? Чего вы заняли наше место? Мы первые здесь пришли. Ага, здесь мы вас не видели. Не, ну и что? Мы пошли в туалет. Ой, как вы... Зачем? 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 У нас сегодня в пляже хороший день, а у вас здесь вы вылазите. Купайтесь! Я вообще пробовала. Ой. Ладно, сейчас. Ты знаете, я получила приз. А чего? Я перепрыгнула все море. Вау! Это прикольная работа. Ладно, пока. Привет. Вау! Я музыка заняла. И первое место заняла. Ну, молодец. Ладно. Что вы делаете? Все, Саша, заканчивай. Пойду учиться. Пока. Прощайся со всеми. Пока. Меня зовут Саша. И это телеканал ТВ Монстрханс. Пока всем.